thank <laughs> you Яким був Майдан у Дружківці, пройшло вже три роки з моменту, як малочисельна кількість мешканців нашого міста відважилась публічно висловити свою позицію, що не співпадала із думкою більшості городян. За словами Євгена Фіалка, одного з учасників цих подій, Дружківка, як складова частина Донбасу, отримала від СРСР найгірший спадок монополію влади та економіки, поєднання роботи правоохоронних органів із криміналітетом. Це певною мірою пояснює загальні обставини, в яких протягом тривалого Ситуація... часу вжили люди. Здесь фактически не было никакой политической оппозиции, а в условиях, когда нет политической оппозиции, ее роль занимает независимая пресса. Вот поэтому в нашей газете было предчувствие того, что что-то должно произойти. Я даю фотографию Киевского Майдана заполненная площадь, сотни тысяч людей. И вот Дружковский Майдан 1 декабря 2013 года. Вот здесь вышло 7 человек. Вот они стоят с плакатами. То есть вот для сравнения. Ну вышло, эти люди вышли уже в Дружковке. 7 человек, они вышли 1 декабря. Когда я выходил на Майдан в Дружковке, то... Естественно, я освещал его как журналист, я освещал выступления разных людей, то есть я старался показывать объективную картинку. Но не замечать этого я не мог, естественно. Но, к сожалению, об этом никто больше не писал, никто больше не рассказывал. Поэтому вот судить, насколько это объективно, не объективно, довольно сложно. Свою роль в антимайданівських заходах в Дружківці зіграли так звані російські туристи. Під час акції вони вигукували антиукраїнські хасла, наполягали на тому, аби Україну поділили по Дніпру, згадує Євген Фіалко. Я от заметив, тоді в толпі людей не городських, не месних. В цих собаках, які в Дружківці відбувалися, Большую роль играли туристы российские. Я их по городу встречал, я об этом говорил на различных э, собраниях, где присутствовали и прокуроры, и мэры, начальник милиции. Вот они ухмылялись и никаких мер не предпринимали. Э, ну, типа там я сам должен кого-то поймать, привести, составить акт задержания, вот тогда они что-то будут делать. Но оказалось, что э, вот эта грань между словом и э, пролитой кровью очень э, такая хрупкая, очень хрупкая и ничего не стоит э, желающим сделать злоном э, ну, эту, эту, эту грань э, разрушить. Все можно простить, все можно но нельзя простить предательство.